Прощай, не могу хранить тебя внутри я больше. Уж очень сильно больно от невзаимности твоей. Прощай, надеюсь, я смогу любить намного дольше, найдя тебя невольно в экзальтации своей. Когда родимся мы с тобою заново, когда не будет так больна моя душа, когда я сохраню теперь уже растерзанное тело, специально, специально для тебя, когда я научусь твоей неимоверной силе, когда пойму, что возлюбить себя сперва готов, когда найду я суть в своем тонувшем мире и выберу один из множества путей и ходов. Прощай, но сейчас я должен удалиться в надежде встретить вновь тебя. Я не хочу, но вынужден проститься. Пока, пока я не найду себя. Моих мыслей завал, будто шторм на покой, разрушив покой, эмоции обвал, ты заманил и ты вызвал. В моих клетках в ознобе всю ночь ночевал, и на утро меня не покинул. И даже как будто в плену твоих чар отобрал у них дар говорить и снова молчать, лишь телесный пожар ощущать сильным криком манящей души, за души. Тебе растворилась, соль потонула, исчезла в воде, и в океане тянулась, и да, на восходе проснулась, мысли храня о тебе, меня нет, я в воде. Так глухо, ни звука, и мгла, тишина, лишь кожа жива, навсегда тобой растревожена, пелена уничтожена, обнажена, одержима, соль растворима.